Врешь мне. Надо было выпить. Ой, нажал. А у меня потому что рот быстрее говорит, чем я думаю. 300 раз будем сейчас с ним... Познакомимся. Я же стараюсь еще быть нормальным. Екатерина Чернявская. Вот так вот скажу. Здравствуйте, дорогие друзья, с вами компания «Мебельный дворик». Представляю себя я, Сазонов Денис, Анастасия Серкова. И комплексный проект делали при поддержке дизайнера интерьера Ксении Чернявской. Ничего, что меня Екатерина зовут. А я что сказал? Баню, блин, А я что сказал? Я вот, ну, давай заново. Да просто пекло сзади, как ты уже подумал. Ксюха, привет, это Шмелева. Здравствуйте, дорогие друзья, с вами компания «Мебельный дворик». Закрыли комплексный проект при поддержке дизайнера Екатерины Чернявской. Я, как «Мебельный дворик», меня зовут Денис, и Анастасия, дизайнер мебели. Сегодня проговорим про многие решения интерьера. Начинаем мы с гостиной, где мы прекрасно обыграли шпоном нишу, который был также обыгран вмонтирован, да. Чудесный камин. Ну, я, наверное, больше передам слово, как это рождалось, Кате, а как Анастасия скажет, как уже реализовала это уже, ну, вот как она есть. Я думаю, вам понравится. Это у нас зона ТВ. Здесь я сочетала разные материалы интересные, то есть здесь у нас керамогранит, шпон, и вся эта композиция переходит плавно вот в такой открытый шкаф за стеклом с подсветочками. Подсветку мы сделали достаточно интересным образом вместе с Настей, то есть так, что ее в принципе не видно, она находится в торце полки, полка доходит не до конца, вот там видно, и свет получается рассеянный, при этом мы ни с какого ракурса не видим светодиодную ленту. Что самое сложное было в реализации этого проекта? Наверное, то, что мы долго спорили с строителем, как это надо делать. Да, на самом деле я немножко переживала, как это все будет между собой стыковаться, то есть нужно было учитывать толщину керамогранита, толщину шпона, то есть чтобы материалы все пришли под лицо практически. У нас все это получилось реализовать. Это было, в принципе, ну, не сильно сложно, здесь просто взаимодействие всех подрядчиков вместе, то есть мебельщиков, строителей, меня, и все это вместе вылилось вот в такую прекрасную композицию. На самом деле этот проект – это работа очень большого количества людей, то есть тут можно благодарность прям большим-большим списком писать, поэтому очень многие участвовали, и я рада, что все профессионально сработали. Что это за отверстие, где пролежат провода? Здесь будет ТВ, просто его еще пока нет. Здесь мы с строителями решили сделать такую нишу, для того, чтобы здесь мог лежать какие-то устройства, либо роутер, либо что-то еще, то есть вот что сейчас технологично там или в будущем, может быть, появится. Также отсюда у нас идет провод, который выходит вот здесь, можно увидеть, и это мы сделали для того, чтобы можно было напрямую сзади к телевизору подключить USB, либо жесткий диск с фильмами или что-то такое, чтобы все эти провода были у нас в стене, и этого не было видно. Да, то есть с этой стороны у нас есть такое отверстие, которое мы можем закрыть, можем открыть, оттуда подтянуть шнурок, и здесь, соответственно, будет у нас вывод USB, мы можем в него подключить жесткий диск, либо флешку с фильмом, либо фотографии посмотреть на большом экране. По дополнению к словам Екатерины, здесь мы использовали из материала это шпон на МДФ основании. Сначала наклеили шпон на МДФ, после чего профрезеровали ниши и сверху уже покрыли морилкой. Стекло здесь обычное прозрачное идет. Максимальный эффект отсутствия стекла. Открывается от нажатия. Подсветка интегрированная в заднюю часть полки. Здесь идет профиль, подклейка. Полка немного отстает от задней стенки, сантиметра на 3, что создает такой красивый эффект свечения. Петли идут здесь, подклейка на ультрафиолет к зеркалу, стекло. И петли с наружной стороны мы просто закрываем уже тем же самым шпоном на МДФ основании. Чтобы не сверлить дырки уже в самом стекле,
И для надежности соединения используются такие петли. Так, проговорили вкратце про гостиную. Сейчас сделаем проще, чтобы подытожить. Разобьемся по разным помещениям, и каждый спикер расскажет про какой-то интерьер, мебель. Да, но это в следующем видео. Поехали.